Волк и ягненок У сильного всегда бессильный виноват. Тому в истории мы тьму примеров слышим, Но мы истории не пишем. А вот о том, как в баснях говорят. Ягненок в жаркий день Зашел к ручью напиться, И надобно ж беде случиться, Что около тех мест голодный рыскал волк. Ягненка видит он, на добычу стремиться, но делу дать хотя законный вид и толк, кричит. «Как смеешь ты, наглец, нечистым рылом здесь чистое мутить питье мое с песком и илом? За дерзость такову я голову с тебя сорву!» Когда светлейший волк позволит, осмелюсь я донести, что ниже по ручью от светлости его шагов я настопью и гневаться напрасно он изволит. Пить я, мутить ему никак я не могу. Поэтому я лгу, негодный. Слыхана ли такая дерзость в свете? Да помнится, что ты еще в запрошлом лете мне здесь же как-то нагрубил. Я этого, приятель, не забыл. Помилуй. «Мне еще и отроду нет году», — ягненок говорит. «Так это был твой брат, нет братьев у меня». «Так это кум или сват?» «И словом, кто-нибудь из вашего же роду?» «Вы сами, ваши псы и ваши пастухи, вы все мне зла хотите. И если можете, то мне всегда вредите. Но я с тобой за их разведаюсь грехи». «Ах, я чем виноват?» «Молчи!» «Устал я слушать. Досуг мне разбирать вины твои, щенок!» «Ты виноват уж тем, что хочется мне кушать!» сказал, и в темный лес ягненка поволок.